Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Каминдом. Меня зовут Масис, я ведущий этого канала. Мы находимся в Дмитровском районе, и сегодня нас ждет знакомство с каминофеном от сибирского производителя ТМФ. Я надеюсь, сегодня нам удастся передать через объектив камеры все возможности данного печи-камина. А на этом моменте я удаляюсь с кадра и уступаю место нашим специалистам. После монтажа познакомимся с печкой поближе. Монтаж завершен. Давайте приступать к описанию печи. Высота печи 1020 мм, ширина 650 мм, глубина 460 мм, вес устройства 133,5 кг, диаметр дымохода 150 мм, мощность 8 кВт. Печь рассчитана на дом площадью до 48 квадратных метров. Первое, на что хотел бы обратить ваше внимание, это корпус камина. Довольно интересный дизайн выполнен, тем более, что камин на ноге. Если бы мы не знали, кто производитель, можно было бы подумать, что, скорее всего, это импортное производство. Итак, друзья, Визьера имеет два способа подключения дымохода. Стандартный, традиционный, верхний. И если есть необходимость вывести дымоход сразу назад, есть специальная секция сзади, где можно будет вывести дымоход сзади. Соответственно, здесь будет заглушка, а сзади дымоход. Либо наоборот, заглушка сверху, дымоход сзади. Давайте заглянем в топочную камеру. Топочная камера футирована шамотом. И обратите внимание, здесь отсутствует колесник. Дело в том, что это печь подового горения. Каналы подачи воздуха находятся на задней стенке. Вот первый канал для подачи нижнего воздуха. Далее идут каналы на самом отбойнике, прям по линии. Вот можно увидеть. И здесь еще отверстие. Это для вторичного дожига. Помимо всего этого, у печи, помимо металлического отбойника, который является же и каналом подачи воздуха, сверху идет следом еще один отбойник, уже из шамота выполненный. То есть это немножко усложняет путь дымовых газов. За счет этого мы можем быть уверены в том, что больше будет сгорание дымовых газов, выше будет КПД, и сложный путь дымовых газов всегда обеспечивает хорошую теплоотдачу. Обратите внимание на дверцу, точнее на стекло. Стекло сферической формы, поэтому это и плюс, и минус. Плюс в том, что он дает красивый обзор, обзор будет более объемным. Минус, конечно, только в одном. Сферические непрямые стекла, выпуклые, они в производстве гораздо дороже. Поэтому если что-то случится с вашим стеклом, случайно разобьете, будьте готовы к тому, чтобы вам придется потратить чуть больше суммы, чем вы рассчитываете на это. А пока я говорю, отклею ее наклейки. Кстати, важная особенность Визьеры, она проходила сертификацию в Европе. В то время как все остальные наши российские печи-камины получали сертификацию здесь. Но почему в Европе проходила эта печь сертификацию? В первую очередь производитель хотел получить сертификат европейский, потому что европейские нормы и требования к устройствам печей-каминов в 3 раза, наверное, или в 2 раза строже и выше. Поэтому сертификат, полученный там в Европе на это отопительное устройство, внушает больше доверия для потребителя в том, что она больше соответствует нормам европейским. Ну а нашим она уж тем более будет соответствовать. Также, друзья, хотел бы обратить ваше внимание на обдув стекла. Он находится над верхним бортиком. Вот вы заметите, вот отсюда обдувается воздух на опцию чистое стекло. У печи имеется две регулировки. Они находятся в нижней части печи. Одна отвечает за подачу воздуха на горение
в нижних слоях, то есть в нижних слоях обеспечивается подача воздуха на горение. Вторая регулировка отвечает за подачу воздуха на вторичный дождик и подачу воздуха в верхнюю область топочной камеры. А теперь давайте приступим к розжигу и проверим ее технологичность. Итак, друзья, мы растопили только что камин, а он начинает набирать свою рабочую температуру. Верхняя плита уже теплая. Через минут, наверное, 10 здесь как раз уже будет выход на номинальную мощность. Вот, а на данный момент давайте посмотрим, как ведут себя регулировки. Прежде всего, они, единственное, вот визуально их сложно обнаружить, потому что дверца закрывает их. С одной стороны, это хорошо, все красиво, ничего лишнего нет. Итак, правая регулировка отвечает за подачу воздуха в нижние слои. Я сейчас ее переведу в закрытое положение. Пламя сменит свою интенсивность, но не так существенно это будет. Но можно сказать, что мы никаких изменений не заметили. Но зато можно обратить внимание, как пламя огибает наш пламя-отсекатель, через который подается дополнительная порция кислорода и пронизывает дальше. То есть это говорит о том, что тяга достаточная для того, чтобы камин функционировал полноценно без поддымления. Закрываю вторую задвижку, которая отвечает за подачу воздуха в верхние слои. И вот в данный момент камин должен перейти в режим длительного горения. Пламя постепенно снизит свою интенсивность, и на дровах меньше будет объема пламени, и пламя будет образовываться в верхних слоях, потому что туда идет подача небольших порций кислорода. Это мы сможем заметить не сразу, оно должно произойти чуть позже. Так, да, я убедился, что задвижки в закрытом положении, и нужно будет немного подождать. Существенных изменений в горении я пока что не заметил. Единственное, скорость горения стала существенно ниже. Вот и все, пока что. Может быть, этот эффект мы увидим чуть позже, когда шамот наберет нужную температуру, дрова полностью обуглятся. Но давайте покажу другую особенность, которая мне понравилась в данном камине. Я открываю полностью дверцу. И посмотрите, насколько хорошая тяга, несмотря на то, что здесь очень сложный путь дымовых газов. Несмотря на все это, с открытой дверцей, можно сказать, что сюда не поступает, в комнату не поступает дым. Все уходит в дымоход. Несмотря на то, что уход дымовых газов очень близок к двери. Но с открытой дверцей я прям ощущаю большое количество жара. Именно большая заслуга термостойких стекол не в том, что они не боятся высокой температуры, а в том, что, как и стеклокерамика, они большую часть тепла отражают обратно в топочную камеру. Именно за счет этого достигается высокая температура в топочной камере, в результате чего происходит чистое горение. То есть почти все дрова, которые вступают в реакцию химическую, они полностью догорают, и у нас остается минимальное количество золы и минимальный выброс в атмосферу вредных газов. В принципе, это можно будет еще проверить вторым моментом, если мы выйдем на улицу и посмотрим на дефлектор нашего дымохода. И если идет прозрачный дым, это говорит о том, что горение полное и чистое. Тем временем давайте посмотрим, как у нас будет. Я сейчас вот это тоже воспользуюсь. Может, у нас в данном случае что-то изменится. Я перекрыл на всякий случай шибер, чтобы посмотреть, может быть, таким образом мы достигнем длительного горения. Пламени стало гораздо меньше, но все равно он имеет достаточную высоту, он обволакивает наш дефлектор, который же подает воздух для горения. Давайте откроем обе задвижки, посмотрим, будет ли изменение. Да, изменения очевидные. Гореть стало быстрее, пламя набирает свой объем. В
принципе, он красиво горит. Помимо красивого горения, у нас, конечно же, красота вся эта достигается за счет того, что у нас большое обзорное стекло сферической выпуклой формы. Именно за счет этого камин приобретает особую красоту для потребителя. Вот сейчас у нас уже достигнут пик горения. Посмотрите, как вихри пламени как на задней стенке извиваются, так и на ближней части к стеклу. Это очень красиво, но недостаточно для моего критического мышления с точки зрения технологичности. Давайте-ка сейчас закроем. Пламени прям стало совсем много. И проверим, как меняется уже в полной горящей топке. Вот, а вот сейчас, кстати, можно заметить эффект вторичного дожига. Если мы посмотрим на отбойник, вот именно на нем образуются вихри пламени из ниоткуда. Это как раз таки догорают не сгоревшие газы, которые поднялись на высоту как раз таки нашего отбойника. Когда у нас дрова немножко сядут, то есть объем пламени станет меньше, мы сможем заметить второй эффект, когда в верхней части топочной камеры загораются вихри и появляется пламя, а дрова, можно сказать, что тлеют. Вот. Я надеюсь, что мы этот эффект достигнем, но нам нужно немножко подождать. К сожалению, мы не смогли достичь эффекта северного сияния, который я хотел бы продемонстрировать на данной печи. Возможно, ее удастся продемонстрировать в другой раз. Вот. Но в данных условиях мне не удалось воспроизвести то, о чем говорит производитель. Но для себя отмечу как важный плюс: независимо, какой бы этап горения у нас здесь не проходил, наше стекло осталось чистым, безупречно чистым, не как у других производителей, где местами образовывается сажа. Поэтому это большой плюс для такого отопительного устройства. Второе, конечно же, пока у нас камин обгорает, у нас выходит определенные порции дыма. Это кристаллизуется краска, но не в таком объеме, как у других производителей. Скорее всего, здесь более качественное напыление, более качественная импортная порошковая краска применена. Как итог, друзья, я бы хотел отметить, что в Сибири все-таки умеют делать хорошее отопительное устройство. На примере Визьеры можно смело сказать, что она может конкурировать с западными производителями. Да, пускай им, возможно, стоит доработать особенности комплектации, я имею в виду футировку, которая приезжает отдельно. На объекте не совсем удобно собирать ее и пытаться все это распихать. Если бы, допустим, это делал самостоятельно заказчик своими силами, то наверняка у него были бы вопросы и трудности, как это все собрать, поставить на место. В коробке с документацией я не нашел просто схемы сборки. Была бы схема, наверное, вопросов бы не было. Но по остальным аспектам вопросов к данному отопительному устройству нет, потому что это чистое стекло, это хорошая, красивая картинка, это большое обзорное стекло, это хорошая выдаваемая мощность и, конечно же, конкурентная цена, которая может сравниться с западными производителями и даже многими отечественными. Хотя, я думаю, среди отечественных сложно сопоставить печку подобного класса, потому что соотношение цена, качество и функциональность, наверное, у Визьеры довольно высокое. Поэтому ТМФ можно смело сопоставить с импортом. Пускай где-то она, может быть, и будет уступать, но я думаю, что она займет не самое последнее место, будет в середине рейтинга. Поэтому я смело ставлю отличную оценку данному отопительному устройству и хотел бы вам рекомендовать ее к рассмотрению для вашего загородного дома. Друзья, а на этом наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также не забывайте подписываться на наш канал, жмите лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. А на этом я с вами прощаюсь. Меня зовут Масис, это был ведущий канала Камин Дом. Камин Дом. Здесь говорят правду о каминах.